Влюбитесь заново в жену. Да так, чтоб стало всем завидно. Возьмите на себя вину за все морщинки и обиды. За то, что с вами жизнь прошла и никогда не изменяла. Детей взрастила, подняла и вам грехи всегда прощала. За грустный взгляд, за седину и за печальную усталость. Влюбитесь заново в жену, как в ту, что в юности осталась.